Здравствуйте, друзья. Ситуация следующая. Вообще не хочу уезжать из Дамаска. Сирийская оппозиция захватила столицу Дамаск и вошла во дворец Асада. Бесконечно можно смотреть на три вещи. Как горит огонь, как течет вода и как сносят памятники тем, кто набрал на выборах 95%. Режим Асада, который Путин поддерживал почти 10 лет, развалился и рухнул за 11 дней. Сам Асад то ли погиб в авиакатастрофе, то ли подстроил свою гибель, чтобы его потом не искали. Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмимиме. И если вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели. 2024 год. Побросав танки, самолеты и вертолеты, побежали так быстро, что батальон Ахмат сказал: «Ай, молодцы!». В 2016 году в сирийском городе Пальмира играл друг Путина Ралдугин. Сейчас, если из России кого-то и пригласят, то максимум 2 гармонистов. Депутат от «Единой России» Екатерина Харченко вместо реальных подарков предложила переселенцам из Курской области сфотографироваться на фоне пустых коробок с надписью «Счастливого Нового года», «Волшебство» и «Время мечтать». Курская область. Больница. Все для людей. Поставила телефон на зарядку. Заряжала минут 40. Не заряжается. Думала, проверю. Та-да! Нету проводов. Не работает зарядка. Не, зарядка работает. Она просто беспроводная. Это единственная зарядка. Это единственная розетка во всей палате. Розеток больше нет. Урны для подсчета голосов примерно по такому же принципу работают. В набережных Челнах люди пожаловались на то, что дороги не чистят от снега. Администрация в ответ прислала фотоотчет с трактором, который дорисовали в фотошопе. А что? Элли Памфиловой можно рисовать отчеты в фотошопе? А администрации набережных Челнов что ли нельзя? Специально для обманутого россиянина. Вот так вот мы работаем. Замечательно. Ну, вот нормально же. И трактор вот настоящий, и колеса крутятся. Администрация набережных Челнов. Учитесь. Освободитель приехал на реабилитацию в больничку и удивляется тому, что никто не вышел ему помочь. Вот такие условия у нас в военной поликлинике для колясочников. Явка обязательно. Стоим на гололедице посреди дороги. Заносить никто не хочет. Условия вот такие. Идем дальше в саму поликлинику. Дальше вот такое. Дальше вот такая лестница для колясочников, видимо. Сейчас я вам устрою. Так мужу-то будет кто-то заносить или нет? Я сейчас, видите, даже не могу выйти. Я понимаю, вы в тепле сидите, а он на улице. Я все снимаю на камеру. Какие у вас условия? В очереди сидите, где, на улице? Заносите мужа, говорю, раз он нужен. Выйти он не может. Сидят в тепле, их бы туда. Своих не бросаем. Своих не хотим заносить. Вот такую елку установили в Буче.
куда почти 3 года назад буряты принесли русский мир. 4, 3, 2, 1. Слева новогодняя елка в Бурятии, справа новогодняя елка в Буче. Не перепутай. Вот для обманутого россиянина. Это Серпухов, Калиновские выселки. Тут он необъятные поля. Прямо возле вот дороги. И тут вот брошена сельская продукция. Вот, например, вот картошка. Просто тупо брошена. Ни скотине не отдать, ни людям. Сейчас посмотрим дальше, что тут есть. Вот, пожалуйста, это свекла. Причем не кормовая, а столовая. Вот так вот. И тут таких куч полно. Вон. За горизонт аж уходит. А вот морковь. Все валяется. Вот, смотри. Больше моей ноги. А у меня 42 размер. Вот, короче, вот смотрите. Очень жаль, что это все пропадает просто так. Вот свекла. Это же столовая красная. Вот как-то так. Людям раздать? В путинской России людям раздают только повестки и штрафы. Освободитель. Показывает, кого нанимают во вторую армию мира. Очередное короткое видео для тех, кто думает, что нам сюда присылают прям, ну, контрактников таких хороших. Вот хороших контрактников еще присылали там в 23-м году, да. А сейчас вот. Вот, Михалыч, ты какого года? 65-го. 65-го? А контракт вот подписал буквально, получается, 14 дней назад. Человек все уже устал воевать. Все, навоевался. Вот, там, понятное дело, свои проблемы, там, в которые там мы вникать не будем. Вот, потому что тут все с проблемами. Нормальных, здоровых людей здесь нет. Вот, даже среди мобиков уже нет нормальных людей. Вот. Так что вот так вот. Вот такие вот приходят. 65-го года. На 10 лет меня старше. Это просто я... Во Франции начались переговоры, на которых обсуждаются условия окончания войны. От России на переговоры никого не пригласили. Гитлера в Ялту и Тегеран тоже никто не приглашал. Ничего страшного. Без него все решили. А вы знаете, что самый лучший подарок – это книга. Вот такая. И вот такая. И вот такая. И еще много-много разных моих книг с дарственной надписью. Все их можно приобрести в фирменном магазине моего мерча Гордон Шоп. А еще там можно приобрести и вот такой кофе, и вот такую подушку, и еще много-много чего. Благодаря вам, покупатели фирменного магазина моего мерча Гордон Шоп, я уже отправил нашим бойцам на передовую 170 дронов. Давайте отправим еще. Приходите в интернет-магазин Гордон Шоп. Помогаем фронту. Курская область. Глушковский район. Вторая армия мира. Мародерит на скрытую камеру. Как и положено в военной науке, первым идет разведчик. Разведывает, что интересного можно украсть.
Это командир отделения. Ставит задачу штурмовикам захватить опорный пункт, в котором находятся ценные вещи. Молодец, молодец, ты смотри. Передвигается, строго соблюдая правила маскировки. Это, я так понимаю, логисты налаживают снабжение. Все по методике. Все строго по военному делу. Удерживает захваченные рубежи в ожидании координат следующей стратегической цели. В Ульяновске появилась улица Гостомельского десанта. А улица невзятого Киева за 3 дня не появилась? Нет. А улица героев, которые сдали Херсон? А улица 10 лет, потраченных на Сирию? Тоже нет. Но с другой стороны, еще и не вечер. Депутат Госдумы Федоров говорит, что жить рядом с мигрантами статистически более безопасно, чем жить рядом с гражданами Российской Федерации. Настолько выросло количество преступлений. На фоне большого количества преступлений мигрантские преступления не были бы видны. Жить рядом с мигрантами безопаснее, чем жить со среднестатистическими гражданами Российской Федерации. Чистая статистика. По статистике, если твой сосед вернулся с войны, то безопаснее будет всей семьей переехать на ПМЖ в Магадан. Вице-премьер Савельев на камеру рассказывает о мощной авиастроительной промышленности. У нас есть отечественная промышленность, которая производит достаточно качественные современные самолеты. Это МС-21, сухой суперджет Нью, Ил-114, Ту-214. Произведено за год МС-21 0 штук, сухой суперджет 0 штук, Ил-114 0 штук, Ту-214 0 штук. Главное прямо в камеру понаглее смотреть, и телезрители схавают. Мать, чей сын не вернулся назад из Украины, говорит, что она Путину благодарна. Мой сын принял решение, что он пойдет учиться в Донецкое военное училище. Я была против, потому что понимала, что если у него будет военная специальность, он обязан будет идти воевать. Они шли колонной, Даня был в первом танке. Сказали, было прямое попадание, шансов не было. Я сдавала ДНК, а нам сказали сравнивать не с чем. Я патриот, я за наш регион, я хочу, чтобы здесь был мир. Слушайте, ну какая обида может быть на Россию? И обиды на Россию, абсолютно только благодарность. С такой матерью никакое НАТО не надо. Жители Подмосковья набрались смелости и попросили у Путина освещение, газ и дорогу. Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители деревни Скреплево Московской области Дмитровского района и СМТ Подмосковье-1, обращаемся к вам за помощью в решении жизненно важной для всех нас проблемы. Это дорога. Правильно. Просить дорогу, освещение и газ надо у того, кто оставил вас без дороги, газа и освещения. Все четко. Осенью и весной дорога сплошь состоит из ям глубиной от 10 до 50 сантиметров. Зимой ее переметают вплоть до полной блокировки. Мы остаемся без возможности получить какую-либо помощь, так как проехать не могут ни скорые, ни пожарные. Игнорирование нашей проблемы – это сознательное оставление людей в опасности. Жалуются, что их подвергают опасности. Мяснику, который каждый день отправляет на убой по 1500 человек.
За 30 с лишним лет денег, потраченных на эти манипуляции, с лихвой хватило бы не только на нашу дорогу. Мы пытались участвовать в голосовании на портале «Добродел». Мы даже заняли 2-е место, но выбыли из голосования, потому что у нас нет покрытия, а потому, видимо, и ремонтировать не нужно. Нет. Вы выбыли, потому что те, кто просит не на коленях, не допускается к участию в конкурсе. Друг Гиркина Михаил Полынков говорит, что в российской армии пропавших без вести записывают в дезертиры, чтобы занижать количество потерь и не платить компенсации. Еще большая проблема в частях зачастую без вести пропавшим ставит Сочи, самовольно оставивший часть. Судя по обращениям родственников, это не единичный случай. И судя по моему опыту, я знаю такие факты. Вот, например, командира 8-го полка Пузик расстрелял военнослужащего. Командира этого бойца на его глазах. Матушка мне обращалась, этого солдата. Он пропал без вести. Ну, нет с ним связи. В части заявили, что он находится в Сочи. Но солдата уже нету, по-моему, с лета этого года. Никаких о нем известий. А числится он в Сочи, в 8-м полку. Своих не бросаем. Своих записываем в Сочи. Сталкиваюсь как юрист почти каждый день с проблемой, что людям не выплачивают за ранения, потому что нет какой-то справки. Справки по форме 6 и еще какой-то документации. В прямом смысле слова. Человек ранен, у него нету полтуловища, нету ног. Казанский госпиталь отписку делает, справку выдает, что это незначительный ущерб для здоровья и жизнедеятельности человека. То есть выплат нету человека, очень тяжело получить. Да ничего страшного. Выплаты не получили, зато патриотизм получили. Вы же все за патриотизмом туда едете. Правильно? Башару Асаду в России предоставлено убежище. По гуманитарным соображениям. Гуманитарное соображение – это когда народ живет в нищете, неугодные содержатся в тюрьмах, а в гараже у диктатора вот столько элитных автомобилей. Остановитесь, просит Виктор Янукович. Ну куда вы все лезете-то? Ростов не резиновый. Мясник. Поздравляю тех, кого он сделал вдовами, с праздником. Поздравляю вас с наградой искусства. И с праздником. Тяжелая у вас служба. Работа тяжелая, как я только что сказал. Да, это не в аквадискотеке лежать. Сеченными Ротенбергами. Ну, праздники тоже нужны. Какой президент, такой праздник. Самое лучшее пожелание передавайте своим подразделениям. Общайтесь. Всего доброго, успехов, удачи, побед. Ой-ой-ой. А что это с лицом такое? А куда девался этот геополитический стратег, который 2,5 года назад придумал гениальный план за 3 дня захватить Украину и, развалившись в кресле, угрожал ядерным оружием всему миру? Что-то случилось? Да, хорошо Путин нам помог. Геостратег. Достойная альтернатива от АвтоВАЗа. Для тех, у кого нету денег на С-класс. Если вам не хватает денег на S-класс, то купите Ладу Ауру. Здесь тоже огромная задняя дверь, просторный задний ряд, цифровая приборная панель, даже подогрев задних сидений, деревянные вставки. Ну и, конечно, она лучше Мерседеса, потому что отечественная. Это ж надо было так четко найти лицо для этой машины. Освободитель. Залез в украинское укрепление и удивляется тому, что у ВСУ есть и еда, и вода, и боеприпасы. Мы закатились на позиции, не тут живут
Димон. Еще вон все. Шпроти? Шпроти? Шпроти. Все тут у них. Вроде как самая богатая полезными ископаемыми страна мира. А мародеры восхищены банкой шпрот. Кровати, целлофан. Бункер во какой. Окопы метра 3 глубиной, но это завтра. Жратвы тут всякой разной. Газ для портативных газовых приладий. Так вот ты какой газ в портативных баллончиках. Удивляется тот, кто живет в самой богатой природным газом стране мира. А мы там сидим в турынточках под землей. А тут народ живет. Народ живет как народ. А кучка мародеров живет как кучка мародеров. Это закономерно. Вот это укрепы вокруг Великой Новоселки. Такие у них. Сейчас это наше все. Будем он жрать. Курку будем жрать. С килкой. Шпроти. Даже ананасы. Ну-ка, покажи, Бол. Во, да. Ананас. Моточками. Моточками ананасы. Мы тут банку тушенки на сутки, а они тут ананас. Слева дикари, которые впервые видят фотоаппарат. Справа дикари, которые впервые видят консервированные ананасы. В Волгограде из-за прорыва канализационной трубы получились фекальные сталагмиты. По Волгограду что-то текло. Я не знаю, как такое получилось. Это выглядит очень странно. Это похоже на какое-то инопланетное что-то. Но это застывшее что-то. Это сталагмиты величия, подчеркивающие имперские амбиции и необходимость диктовать другим странам условия, как правильно им надо жить. Там Пенза, да, рулит. Там все чисто, красиво, все дела. А фонтаны у вас есть вот такие? А? Ну это же просто шикарный фонтан. Фонтан не просто шикарный. Фонтан еще идеально сочетается с фекальными сталагмитами. Ни в одной другой стране мира такого не встретишь. А вот нет, видишь, такой четенький, да? Вот так вот, что шахта-то просто лучший город на земле. Контрактник, который служит в Сирии, удивляется тому, что армия Асада побросала оружие и не стала за него воевать. Это вот эти все сложили оружие и просто тысячи сирийцев. Сколько мы еще проехали, да? Да здесь не 1000. Вот. Это, кстати, еще немного. Когда Пригожин из Ростова шел на Москву, защищать Путина еще больше людей отказалось. Бегут. А мы должны за этих страдать. Посмотрите, просто. А могли защищать свою родину. Сколько? Здесь, наверное, 5,000, наверное, да? Смотри, колонна не кончается. Эти бросили оружие. Яйца свои бросили. Это все идут. Ты посмотри, она не кончается. Да. Да. Можно подумать, Путина защищать будут по-другому. Курская область. Больница. Из-за того, что в палатах нет свободного места, раненых кладут в коридоре. Чтоб ты понимал, что вот не забывает. Спасибо, что Россия с вами, брат. Вот там еще. Спасибо, руки обожму. Спасибо вам большое. Низкий вам всем поклон. Синее одеяло из 90-х.
Блин, у меня дедушка с бабушкой таким картошку в погребе укрывали, чтобы не промерзла. Челябинская область. Город Троицк. Противотуберкулезный диспансер. Туберкулезный диспансер. Город Троицк. Челябинская область. Выглядит надежно. Как план захватить Гостомельский аэропорт. Стабильность. Такая вот стабильность. Пропагандистам раздали методички. Говорит, что в провале в Сирии виноват Иран. Враги готовились основательно. К сожалению, судя по всему, пока одни готовились, другие почивали или почивали на лаврах. И речь не про нас, у нас там очень ограниченный контингент, и наши ВКС работают великолепно, и ракетчики работают, но на земле-то у нас людей не так много. И зона ответственности, в которой это происходит, это была и есть зона ответственности Ирана. Мы не можем быть большими сирийцами, чем сами сирийцы. Это тоже очень важно. Плюс Алеппо в зоне ответственности наших иранских коллег. А когда развалится режим Путина, вину будут валить на Лукашенко.